Привет усім! Сьогодні в цій групі буде Сунка Рейсинг. И тільки що скачи игрушку такую. Нужно нам ей проиграть игру. У нас тут языка русского нет. И поиграем в эту игру. Так, левел 1. Так. Левел 10 нужно нам пройти. Не скачав игру. Давай мы ей проиграем. Левел 1. Так. Ну, ця машинка така стоїть. Нам її купити. Так. Ну, нам нужно купити. Ого. Ага, сколько тут стоїть вони? 118 тисяч. Це сама більша скорость. Чим дольше йдуть машинки, тим і стоїть дорожче. Ну, возьмем, давай цю. Давай, ну так считается. Давай вот возьмем машинку. Так, Луна. Давай ей скачу. Старт нам нужно нажать. Папа Фан, почему ты не скачал эту игру? Папа Фан, тут такие домики. Картинка такая. Ничего себе. Ой-ой-ой. Не слово даву. Папа Фан, 2 машинки. Чего ты не скачал такую игру? Это хорошо, блин. Красота очень. Давай. Так. Тут видно все. Тут такая Япония видно. Япония? Така видно таке. Хороший город такой видный. И в итоге я накопил сколько? 4000. Скачал такую игру, давай. Накопить нам на 10 тысяч монеточек. Сити Ариа. Папа Фан. Хватит уже не играть в игру. Не скачивайте от игры. Мы красивые японцы, мы все видно. Так, поехали. Ну, потери времени нам нужно пройти, так потери времени. Если вам нравится эта игрулька, то вы поедете дольше. Как вам? Папа Фа, ты чего не скачешь про трюки игру? Не скачивай. Ну, давай финиш. Все, давай. Левел 2. Мы идем. Город и все такой. Блин. Ё-моё-то. Есть. Отлично. Финиш. Так. Мы уже прошли цей уровень. Сколько нам из-за этого считают? 8000. 8000. Так себя. Ну и дела. Сити Ариа. Нажимаем на стартик. Это наш 3-й уровень. Проходим цей 3-й уровень. Так. Это Сити. Город, мабуть. Город проходится и легко. Тут красиво, тут город. Шо я захочу скачать такую игру с городом? Красиво, тут город. Люди тут живут. Так, ну, вот такие дела. Все города проходят, ну, тут город такой. Я там Луна. Монтин, гараж там есть. Ничего себе, горы есть. Все тут миссии такие есть. Ой-ой-ой.
Мне слабенькая тачка, давай, давай. Чего у тебя слабенькая тачка? Вообще, если ты стрим снимешь по свою игру, то ты молодчага. Стоит вам проиграть? Я стою меня проиграть игру или нет? Или мне кажется, что стоит игру проиграть? Стоит нам игру проиграть игру нам стоит. Все думаю, что стоит мне игру. Яй-яй. Ёшкин ты, Макарёшкин. Вот это я заработал сколько? 13 000. Комплект. Юкок. Нужно нам купить, давай. Да я скоро съем. Давайте купим машинку. Это какой уровень? 4. Слотик. Как ж ты гудишься, машинка? Давай, давай, давай. О, опасное место. Так. Как ж ты гудишься, машинка? Правильно. Нам нужно ее прокачать. Тут что есть, значит, тут прокачка в игре? Вот в этой игре. Мне это пройдите игру. Ого, залетаем сюда. Давай. Ты молодчага. Если вам нравится эта игрулька, мы даем думаю. Давай, малыш. Я верю в тебя. Так не живи, я давай город. Ого, как эта машинка разгоняется быстро. Ого! Вау! И вот такое я получив сколько? 9000. Маловато. Facebook. Подписаться нам нужно на Facebook. Нет. Мы все делать не будем. Так. Но купить всю машинку тут стоит таки 25. Давай всю машинку возьмем. Какая разница? Давай. 4. Давай. Это 5 уровень. Уровень 5. Йоу. Нам затягивается миссию. Ой-ой-ой. 5 дурацкая уровень. Я не знаю, какой 5 уровень. Давай, малыш. Мы все бачим все. Ну тут люди ждут так. Вот такие дела. Ой-ой-ой, конечно, нам долететь туда. Длинная миссия. Давай, уровень длинный. Ого-го-го-го-го. 5 уровень. Бомс. Я вообще молодчага строюсь. Так, давай, мы долетели. И вот такой я зарубил столько. 16 000. 6. Какой же уровень? 6 уровень. 6 уровень, где уже...
Так, 6-й уровень. Если у вас есть Hill Climb Racing 2, мне нравится, чем мне нравится Hill Climb Racing 2, тем, что там машинки есть. Сколько там чумачки проезжают. Ну, я видел, что чумачки проезжали на столько метров. Буркет, я там такой игроки такие есть, что проехали меня там игроки бесят. Проехали там Буркет, на город 15 тысяч метров и с там. Можно так понять, 15 тысяч и с чем-то метров проехав. О, ё-моё-то. Ё! Добре, что мы аж туда впали. Нам зачитал. Ты единственная машина. Ты единственная такая машинка. 5, 3, 2, 1. Нет, level failed. Уровень не пройден. Так, старт нажимаем. Не малый. Пройти. Так, если вам там игроки есть. Игроки у вас такие есть? Какие там игроки? Нет, там пользоваться в городе ехать. Так что они проезжают. Как они и делают? Давай, малыш! Ты почему такая? Ёшкин ты, Макарёшкин. Почему я не могу долететь? Видео затягивается и не могу долететь. Я долетел.